Животный мир Тасмании уникален. Здесь обитают виды, которых нет больше нигде в мире. Один из них – тасманийский дьявол. Эти удивительные сумчатые млекопитающие чрезвычайно прожорливы. Суточная норма пищи равна 15% от веса тела. Едят они практически любую пищу. Сумчатый дьявол питается мелкими и средними млекопитающими, птицами, насекомыми, змеями, амфибиями, корнями и клубьями растений. Часто он бродит по берегам водоемов, находя и поедая лягушек и раков, а на побережье мелких обитателей моря, выброшенных на берег. Однако большую часть добычи сумчатый дьявол получает в виде падали. Используя свое развитое обоняние, он находит и пожирает любые трупы, от рыб до павших овец и коров, причем предпочитает уже разложившееся тухлое червивое мясо. Его постоянную добычу составляют мертвые вомбаты, волоби, бандикуты и кролики. Живут эти агрессивные животные от 5 до 7 лет. В апреле-мае самка приносит 20-30 детенышей, из которых выживают не более 4, успевших прикрепиться к 4 соскам в сумке. Остальных детенышей самка съедает. Вид тасманийских дьяволов постигла печальная участь. Европейские поселенцы безжалостно истребляли тасманийских дьяволов, поскольку те разоряли курятники. В результате сумчатый дьявол отступал все дальше в неосвоенные лесные горные районы Тасмании, и численность его неуклонно сокращалась, пока в 1941 году охота на него не была официально запрещена. За последние 25 лет численность сумчатых хищников пострадала от заболевания, известного как лицевая опухоль. Погибло от этой болезни около 90% популяции. Вывоз тасманийского дьявола на экспорт запрещен. Разве что в 2005 году правительство Тасмании сделало исключение и подарило 2 тасманийских дьяволов наследному принцу Дании Фредерику и его жене Мэри, родившейся на Тасмании, после появления на свет их первого сына. И теперь эти подарки живут в зоопарке Копенгагена. Близкий родственник тасманийского дьявола – квоу, крапчатая сумчатая куница. Когда-то кволы были обычны в Юго-Восточной Австралии, но в результате бесконтрольного истребления их число стало сокращаться, и сейчас они практически исчезли на континенте. Последних кволов видели в пригороде Сиднея в 60-х годах XX века. Однако кволы по-прежнему обычны в Тасмании. Образ жизни этого животного одиночный и ночной. Охотятся они обычно на земле, однако хорошо умеют лазить по деревьям. Размножаются кволы ранней зимой. Самка приносит от 4 до 8 детенышей. Через 8 недель детеныши покидают сумку, и на время охоты самки укрываются в логове. В случае необходимости самка переносит их на спине. К концу ноября, когда детенышам исполняется 18-20 недель, они становятся независимы от матери. Кволы занесены в Красную книгу. На восточном побережье Тасмании расположился уютный городок Бичена. Здесь 2 энтузиастов, Пол Майл и Ник Вордлоу, купили участок земли, чтобы дать пристанище карликовым пингвинам
Fairy Penguins. В 1992 году колония пингвинов сократилась до 40 птиц, а сейчас, в разгар сезона, на берег выходят около 800 птиц, и их присутствие продолжается круглый год. Каждый день хозяева проводят ночные туры, где знакомят туристов с жизнью и обычаями пингвинов. Некоторые факты из жизни пингвинов. Каждый день они уходят в море, оставляя птенцов в гнезде и возвращаясь к вечеру. У пингвинов 2 желудка, в одном из которых они хранят улов для птенцов. По возвращении они отрыгивают содержимое, и это служит кормом для детей. Пингвины покидают гнездо в 7-9 недель от рождения. Сыновья уходят в море и через 2 года возвращаются в свое гнездо, при этом выгоняя родителей. Пингвины живут от 7 до 20 лет. Пингвины – верные супруги. Часто у них один и тот же партнер на всю жизнь. В национальном парке Кредл Маунтин раскинулось царство вомбатов. Шеффилд – город настенной живописи. Шеффилд был назван Эдвардом Кером в честь его родного города в Южном Йоркшире в Англии. Первые фрески появились в городе в декабре 1986 года, и с тех пор более 60 настенных картин украшают стены домов. Тонкими мазками, осторожно, раздуваю ветер, разгоняю воду. Я сегодня занят, я художник, я рисую город в непогоду. Я сегодня занят, я художник, я рисую город в слякоть и дождь. Вот эта улица, вот этот дом, вот остановка под самым окном. В сером плаще это я за углом. Поздно и холодно, что ж ты медлишь? Муты антенны задрожали, фонари под тяжестью дождя согнулись, греются на кухнях горожане, прячась от печали стылых улиц. Греются на кухнях горожане, прячась от печали в слякоть и дождь. Вот эта улица, вот этот дом, вот остановка под самым окном. Глупо, наверное, я все об одном. Ты же решила, ну что ж ты медлишь? Может, я нарочно все напутал. И весна смеется, а не осень плачет. Хочешь, нарисую солнце?